Стильный электрокамин Карипа от компании Алексбаума. Хит продаж. Компактная и очень изящная мультимедийная модель. Электрокамин выполнен в классическом стиле. Резной декор. Есть полка под аппаратуру с выходом для проводов. Усиленная столешница. Идеально подойдет для небольших гостиных. Укомплектован дополнительной угловой столешницей, благодаря чему его также можно расположить в углу. Осветительные элементы – светодиоды. Пятиступенчатая регулировка яркости пламени. Подсветка боковой кирпичной кладки. Работает как в декоративном режиме, так и на обогрев от 22 до 60 градусов. Установлен термостат, который отключает обогрев при достижении заданной температуры. Электрокамин безопасен для детей. Установлен эффект затухания, тления дров. В комплект входит пульт дистанционного управления. Обрамление изготовлено из высококачественного МДФ, покрытого натуральным шпоном. На обрамлении сохранен естественный рисунок древесных пород. Осуществляется немецкий контроль качества, цвет канадский дуб.